Иногда самое мудрое, что вы можете сделать для себя, это отойти в сторону. Избегать людей, которые ранят вас, это не слабость, это забота о себе. Вы не обязаны объяснять, оправдываться или ждать, пока они изменятся. Ваше эмоциональное здоровье – это ваш внутренний дом, и только вы решаете, кого впускать внутрь. Берегите себя. Сильные люди не тратят время на тех, кто их ломает. Они выбирают окружение, которое поддерживает, вдохновляет и делает их лучше. Ваша энергия бесценна. Отдавайте ее тем, кто заслуживает, и не бойтесь отойти от тех, кто тянет вас вниз. Это не слабость, это мудрость.